Это буся и вентилятор. Да, да, да. Это я тебя снимаю. Мгм. Да. Вчера она к нему даже не подходила. А сегодня лучший друг. И мороженое так вкусно под него кушать. Да, да. И спать вот так хорошо. Да, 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 именно. Да. И игрушки, да, вот так валяться, вот это вот так. Так мы и делаем.